Ассаламу алейкум. У меня такое объявление, и это такое обращение к чеченцам, которые живут на территории Чечни и на территории России. А, Мы сейчас планируем запустить такой проект совместно с правозащитниками, журналистами и людьми, которые занимаются долгое время чеченской темой. Такой проект, который э, поможет чеченцам, которые пострадали от кадыровского режима. Именно в финансовом плане кто пострадал. Этот проект не подразумевает, что он будет компенсировать людям, которые потеряли свои деньги, имущество, машины, что-то в этом роде. Этот проект заключается в том, чтобы собрать информацию о действиях должностных лиц, как военных, так и других структур на территории Чечни и России, именно чеченской национальности, которые, например, отобрали имущество, отобрали машину, там элементарно там прокурор или судья потребовал какую-то взятку, что-то вот в этом роде. Если тот или иной чеченец пострадал от кадыровского, от путинского режима в этом плане, то вы можете обратиться, лично ко мне обратиться. Этот материал будет собран, далее обработан организациями правозащитными, и все это будет подано в Европейский суд по правам человека. Вот, это делается для того, чтобы помимо военных преступлений, которые совершаются на территории Чеченской Республики на протяжении всего этого времени, да, пока наша территория находится под оккупацией, также совершаются и экономические преступления. Например, если взять, я вспоминаю из лично своего опыта, это конвоир, который отвечал за мою транспортировку от СИЗО в суд, он брал взятку для того, чтобы в суде, после судебного разбирательства, что мои родные могли со мной встретиться. Я не помню, сколько, 1000 или 5000 рублей он брал, чтобы он мог позволить нам встретиться, чтобы, не мог, например, моя мама или другие родственники могли зайти ко мне в зал суда до того момента, как они меня спустят в стакан, так называемая маленькая камера, где содержат подследственных, до и после проведения судебного разбирательства. Так вот, даже если вот такой случай, где тот или иной конвоир, там, не знаю, милиционер или кто-либо потребовал от вас взятку, я прошу вас предоставить мне эту информацию. Фамилия, имя, должность, какую сумму и при каких обстоятельствах была затребована сумма. А также, если у вас отобрали имущество, вне зависимости от того, там машина будет, телефон, это что, даже если ручка была отобрана, пишущая ручка была отобрана, у вас вы можете заявить, и иншаллах, это будет, на данном этапе это все будет анонимно, ваши имена, фамилии нигде светиться не будут, иншаллах. Вот. И все это будет подготовлено, большой материал будет сделан, и после этого юристы поработают над этими материалами, и при помощи юристов мы подадим в Европейский суд по правам человека. Вот. Сейчас, как я и сказал, проект в стадии разработки. Мы сделаем со своей командой, мы сделаем либо сайт мы сделаем, куда можно будет анонимно обратиться, либо в соцсетях мы сделаем либо страницу, либо канал, чтобы могли люди просто анонимно скидывать информацию. Однозначно информация будет проверяться, будем уточнять, что к чему. Может быть, будут заданы какие-то вопросы, уточняющие вопросы. Вот. Так что, и еще хочу подчеркнуть, мы все чеченцы должны помнить, что ни одно преступление, которое было совершено против нас, Российской Федерации, людьми, прикрывавшиеся Российской Федерацией,
ну, представители власти, так сказать, они не должны быть оставлены без наказания. Все должны понести наказание. И сегодня у вас, у пострадавшего имеется в виду, у вас есть уникальная возможность заявить о том или ином преступлении.